Глядя на график биткоина, мы с полной уверенностью можем сказать, что октябрь 2024 года полностью удался. Да, друзья, октябрь подходит к концу, и биткоин закрывает этот самый удачный месяц на положительной ноте, а именно в плюс 20% и выше важной поддержки на уровне 70 тысяч долларов. Из этого я сразу вспоминаю наше видео, которое мы выложили ровно месяц назад, в котором сделали для вас большой прогноз на октябрь, ведь в нем я привел множество причин и аргументов в пользу роста биткоина, как, например, продолжение снижения процентной ставки ФРС, стимулирование экономики Китая, а также исторический положительный эффект четвертого квартала. А в середине месяца мы опубликовали еще одно видео, в котором я вам четко сказал, что биткоин готовится к пробою уровня 70 тысяч, поскольку большие фонды начинают активно его накапливать на сотни миллионов долларов. И знаете, какую сумму фонды отправили в биткоин после нашего ролика? 4,5 миллиарда долларов, что и стало главной причиной такого активного роста. Но начинается новый месяц, и если посмотреть на те события, которые нас ждут, у биткоина есть все шансы, чтобы не только продолжить свой рост, но и пробить новый исторический максимум, который, по заявлениям многих аналитиков, может составить выше 80 тысяч долларов. И именно об этих событиях мы сегодня поговорим, потому что в этом видео вас ждет большой и самый подробный прогноз биткоина на ноябрь 2024 года. Сегодня мы уделим много времени предстоящим выборам, ведь все ожидают, что победа Трампа запампит биткоин на 100 тысяч. Я отвечу на вопрос, стоит ли нам бояться, если все-таки победит Харрис. Мы разберем будущее заседание ФРС, чтобы понимать, насколько Пауэлл понизит ставку. Также вас ждет детальный теханализ биткоина с использованием сетевой метрики, чтобы узнать, в каких диапазонах покупают киты, когда произойдет локальный откат, где лучше накапливать и в общем, какие у нас цели по биткоину на ближайшие 30 дней. Ну а в конце видео мы подведем общий итог, чтобы ответить на вопрос, каким будет ноябрь этого года, зеленым или возможно красным месяцем. Данный ролик будет не менее информативным, чем прошлый точный прогноз на октябрь, поэтому попрошу вас обязательно поддержать его лайком, потому что как только мы наберем 1500 лайков, мы сразу же выложим топ лучших альткоинов на ноябрь, где будет много монет из самых прибыльных секторов крипторынка. Поэтому приятного вам просмотра, с вами как всегда Влад, вы на канале Coin22, мы начинаем. Несмотря на то, что многим может показаться, что биткоин пробил 73 тысячи случайно и без какой-либо причины, это конечно же не так. Ведь на протяжении последних 2 недель мы наблюдали за тем, как фонды покупали и еще раз покупали, что привело к общему притоку капитала в размере 4,5 миллиарда долларов. И ежедневно об этих притоках мы сообщили вам в нашем телеграм-канале, в котором писали, что такая активность фондов усиливает рост биткоина. Также в нашем телеграм каждый день публикуются актуальные новости, подбор перспективных монет для долгосрочного и краткосрочного инвестирования и много полезной информации для заработка на крипторынке. Так что переходите, пользуйтесь и обязательно подписывайтесь. Но начать я бы хотел не с притока капитала от фондов, а по сути с главной темы, которая сейчас на повестке дня. И это конечно же выборы в США 5 ноября. Текущий рост биткоина многие эксперты из криптоиндустрии связывают с потенциальной победой Трампа на этих выборах. Бывший президент и кандидат от республиканской партии Дональд Трамп продолжает увеличивать свое преимущество над вице-президентом Камалой Харрис на рынках ставок. Например, данные Polymarket показывают, что Трамп лидирует, поскольку его шансы на победу составляют 67%, в то время как у Камалы Харрис 33%. Но здесь нужно учитывать то, что с приближением выборов на Трампа начали делать огромные ставки, что собственно и увеличило его шансы на победу. Тем не менее в криптосообществе больше отталкиваются именно от этих данных. По мнению биткоин-миллионера Эрика Финмана, победа Трампа на выборах превратит США в прокриптострanu, что приведет к значительному притоку инвестиций на криптовалютные рынки. Он сказал, его политика оживит рынок криптовалют, способствуя массовому росту по всем направлениям. Если победит Трамп, я считаю, что биткоин может достичь 100 тысяч долларов во время его второго срока. Также аналитик IG Австралия Тони Сикамора считает, что траектория биткоина отражает оптимистичные перспективы для Трампа, подчеркивая важность сохранения его позиции выше 70 тысяч. Аналитики полагают, что республиканский сенат может внести благоприятные изменения в нормативном
правовую базу, которая задерживала прогресс в секторе цифровых активов. Совсем недавно криптокомпании Consensus пришлось сократить 20% своего штата, что затронуло 162 сотрудника, из-за давления со стороны SEC. В целом сейчас сложилось такое мнение, что если 5 числа победит Трамп, то биткоин улетит на Луну и пробьет 100 тысяч. Но если копнуть глубже, то криптополитика Трампа кардинально не превосходит политику Харрис. Да, я не спорю, Трамп делал намного больше заявлений касательно биткоина и обещал сделать США криптостолицей. Но на данный момент это только громкие обещания, и нужно их воспринимать осторожно, ведь ажиотаж может утихнуть, и вся эта шумиха вокруг победы Трампа может превратиться в продажу новостей после 5 ноября, что приведет к локальному откату, и дальнейшее влияние на биткоин со стороны Трампа будет зависеть от его прямых действий, таких как, например, смена руководства SEC. При этом победа Харрис ни в коем случае не станет концом света для биткоина, поскольку она также настроена поддерживать криптовалюту. Но если говорить, кто больше подходит для крипты, то я все же отвечу Трамп, так как криптовалюта любит расти на фоне всяких слухов, обсуждений и громких заявлений, так что будем внимательно следить. И кстати, недавно мы снимали ролик, где ответили, кто же вероятнее всего станет новым президентом, а также какие альты перед выборами в США стоит покупать, так что советую посмотреть. После выборов нас уже будет ждать экономическое событие, а именно заседание ФРС, на котором объявят о понижении процентной ставки. И казалось бы, снижение ставки это хорошо, и в чем же могут быть проблемы? А проблема в том, что инвесторы пытаются понять, насколько именно снизят ставку в ноябре, на 0,25 или на 0,50%, как в сентябре. Согласно последним данным, почти со 100% вероятностью все считают, что ставку понизят только на 0,25%, что вероятно окажется правдой, ведь экономика США остается стабильной, учитывая вчерашние данные по ВВП, а также последний отчет по ИПЦ может вызвать напряжение ФРС, поэтому в ноябре Пауэлл скорее всего спешить не будет и сделает понижение на 0,25%, а снижение на 0,5% уже в декабре будет зависеть от ИПЦ, безработицы и многих других данных, и об этом мы еще сделаем отдельное видео. Тем не менее, будущее понижение ставки на 0,25% также оказывает положительное влияние на биткоин, поскольку из-за смягчения денежно-кредитной политики ФРС рост доходности облигаций США остановился, и сейчас доходность по десятилетним облигациям начинает падать. В это время большие фонды, как например BlackRock и многие другие инвестиционные компании, сокращают свои инвестиции в надежные облигации и готовы идти на риски, дабы получить больше профита. И в этом случае на помощь приходит рынок акций, который активно рос на фоне положительных отчетов по доходам компаний, о чем я говорил в прошлых роликах, а также биткоин. И вы только посмотрите на эти цифры. Спрос на биткоин ETF ускорился на этой неделе, зафиксировав в общей сложности 2 миллиарда долларов притока за последние 5 дней. Это самый сильный приток ETF с марта. Главный аналитик ETF Bloomberg Эрик Балчунас заявил, что огромный объем торгов на спотовом биткоин ETF BlackRock является доказательством того, что инвесторы в панике скупают биткоин, поскольку он приближается к новым максимальным уровням. И как сказали аналитики Econometrics, если вы ищете причину, по которой биткоин может вырасти, то вот она, перекрепив график притока в ETF. А учитывая текущие рыночные условия и рост фондового рынка США, приток капитала от фондов продолжится и в ноябре, за счет чего нужно внимательно следить за этими данными. Ведь каждый раз, когда ETF фиксирует приток, цена биткоина демонстрирует рост, что положительно влияет на весь крипторынок, как это происходит в последнюю неделю. И кстати, на основе этих показателей аналитики нашей подписки Coin22 Pro предоставляли для всех участников прибыльные сделки. Ведь, например, 25 числа аналитики Pro заметили приток в ETF в размере 402 миллионов долларов и опубликовали точки входа в лонг по эфиру, который принес от 85% прибыли. Также мы заработали от 80% на росте цены SUI и еще на многих других монетах на этой неделе. Ведь наши аналитики следят за рынком круглосуточно, за счет чего участники Pro получают все сделки перед активным ростом или падением. Также всем новичкам и начинающим трейдерам мы предоставляем пошаговое обучение, основанное на практике, под руководством наших экспертов. При этом на всех этапах работы с вами будет поддержка 24/7. А для того, чтобы зарабатывать на долгосрочном росте, мы соберем для вас индивидуальный спотовый портфель. В честь начала нового месяца у нас действуют хорошие скидки, поэтому не упускайте такую хорошую возможность, а присоединяйтесь к подписке Pro уже сегодня по ссылке в описании и сделайте ноябрь прибыльным месяцем.
Фундаментальные катализаторы в виде будущих выборов, заседания ФРС, а также активного притока капитала от фондов мы разобрали. Теперь давайте перейдем к не менее интересным сетевым данным и метрики биткоина, которые помогут нам определить перспективы его цены на ближайший месяц. Во-первых, данные CoinGlass показывают, что открытый интерес к фьючерсам на биткоин 29 октября достиг исторического максимума, поскольку цена биткоина впервые с марта превысила отметку в 73 тысячи. Фьючерсы на биткоин зафиксировали самый большой однодневный скачок с 3 июня, поднявшись более чем на 20 тысяч биткоинов, что составляет 2,5 миллиарда долларов, достигнув почти 600 тысяч биткоинов или 41 миллиард долларов, как вы видите на этом графике. Открытый интерес относится к общему количеству непогашенных производных контрактов, расчеты по которым не были произведены. Высокий OI указывает на значительный интерес инвесторов к биткоину. Когда открытый интерес увеличивается вместе с ценой биткоина, это говорит о том, что на рынок поступают новые деньги на фоне растущего спроса. Аналитик CryptoQuant отметил, что если спрос продолжит расти, то биткоин может достичь отметку на уровне 84 тысячи долларов. Он написал: биткоин близок к новому ATH. С точки зрения оценки, следующей его целью будет 84 тысячи долларов. Действительно, приток новых средств есть, а также интерес к биткоину растет, что отражается на его цене. А продолжение роста также сигнализирует данные ежедневных поступлений на внебиржевые рынки, которые упали до годовых минимальных уровней. На внебиржевых торгах сейчас хранится 416 тысяч биткоинов на сумму 30 миллиардов долларов. И этот уровень остался неизменным на протяжении последнего месяца. И чтобы биткоин пошел выше в этом цикле, ежедневный приток на внебиржевые рынки должен начать сокращаться, как это наблюдается сейчас. Ежедневный приток на внебиржевые рынки упал до самого низкого уровня в этом году. CryptoQuant отмечает, что в октябре на внебиржевых рынках в среднем было около 90 тысяч биткоинов, что на 52% меньше, чем за первые 3 квартала года. Если спрос на биткоин продолжит расти на фоне низкого притока средств на внебиржевые рынки, то это может подтолкнуть биткоин к новым максимальным уровням. Еще одним важным бычьим индикатором является коэффициент MVRV, который резко превысил годовую линию SMI, что говорит о крупных бычьих циклах, которые при этом формируют золотой крест. По факту пересечения коэффициента MVRV над его годовой линией SMI часто сигнализировало о крупных бычьих циклах. И это золотое пересечение только что произошло снова, из-за чего тренд может повториться и цена биткоина продолжит движение вверх. Недавний восходящий тренд биткоина был в сильной степени обусловлен притоком средств в спотовый ETF, которые создали прочный фундамент для институционального интереса. Эти притоки способствуют устойчивому росту, поскольку все больше компаний и фондов считают биткоин ценной инвестицией. Этот новый уровень интереса создает прочную базу, увеличивая потенциал для более сильного роста. Отчет компании 10x Research показывает, что только в октябре был зафиксирован приток в ETF на сумму более 4,5 миллиардов долларов, что является самым высоким месячным объемом начиная с марта. Аналитики 10x отметили, поскольку спрос на ETF становится параболическим, биткоин скорее всего последует его примеру. Если эта тенденция сохранится, наш квантовый сигнал также прогнозирует потенциальный рост до 100 тысяч долларов к концу января 2025 года. По факту, чтобы биткоин пробил уровень 100 тысяч к началу 2025 года, ему нужно вырасти более чем на 30% за 2 месяца. Конечно, я буду этому только рад, если это произойдет, но в данном случае с прогнозами аналитиков 10x я не согласен, ведь скорее всего их индикатор, точность которого составляет 86%, скорее всего ошибается, ведь в прошлых циклах цена биткоина была гораздо ниже, что давало более высокий процент роста. А вот как вы думаете, пробьет ли биткоин 100 тысяч к концу этого года? Напишите в комментариях. В данном случае я бы рассмотрел новый максимум для ноября в диапазоне 80-86 тысяч долларов. По данным CryptoQuant, уровень 86 200 долларов станет пиковой точкой для биткоина. Ссылаясь на краткосрочный анализ холдеров биткоина и диаграмму оценки риска, при цене 86 200 долларов биткоин достигнет верхней границы высокого риска для текущего цикла. Ранее верхняя граница риска действовала как ключевой уровень, на котором краткосрочные держатели фиксировали свою прибыль в период с января 2023 по январь 2024 года, а цена биткоина достигала временного ценового потолка. Но неужели до этого биткоин строго будет двигаться вверх? На самом деле нет. Историческая вершина рынка формируется, когда более 95% предложений биткоина является прибыльным, что является сигналом о состоянии перекупленности. В настоящее время примерно 99,4% предложений биткоина находится в прибыли, что отражает вероятность пика рынка. Такой сценарий предполагает, что
рост биткоина может столкнуться с сопротивлением, поскольку такие высокие уровни профита часто приводят к увеличению давления на продажу. Текущее предложение прибыли может привести к временному спаду, поскольку инвесторы фиксируют профит, оказывая давление на восходящее движение биткоина. Такая модель фиксации прибыли является обычной во время длительных фаз роста, особенно вблизи рекордных максимальных уровней. И если продажи увеличатся вот в этом диапазоне, то импульс биткоина может ослабнуть, что потенциально приостановит устойчивый рост после нового максимального уровня. Следовательно, откат вот к этой ключевой поддержке и краткосрочная консолидация является оптимальным сценарием в первую неделю ноября, зачем последуют накопление ликвидности и усиление бычьего импульса. Тем временем другие технические данные биткоина показывают, что активный прорыв уже начался. Ключевым сигналом на то, что данный прорыв продолжится, является фиксация поддержки на уровне 74 тысячи долларов. И следующей первой целью для биткоина в ноябре станет уровень 80 тысяч, до которого осталось всего 10%. Дневной индикатор RSI сейчас находится в области перекупленности на уровне 67, что подтверждает доминирование быков на рынке, хотя он остается ниже порога перекупленности, который находится в области 70. Между тем, линии EMI также показывают золотой крест на дневном графике. Такой же крест был в начале января, когда 50-дневная EMI пересекла 200-дневный EMI, после чего последовал рост на 60%. И пока сохраняются эти бычьи индикаторы, то мы можем рассчитывать на сохранение восходящего тренда. Таким образом, при учете выше перечисленных данных, нам стоит рассматривать вот эти диапазоны, ведь те, кто не успел купить биткоин по 60 тысяч и ниже, как я вам советовал в наших прошлых роликах, может купить биткоин вот здесь. А если вы задумываетесь над продажей биткоина по текущим уровням, чтобы перевести капитал в альты, то я бы советовал вам не спешить. На данный момент биткоин обгоняет многие монеты по процентам роста за последнюю неделю, поэтому сейчас лучше сделать упор на его покупку. А вот когда его продавать и какие альты лучше всего покупать, я вам расскажу уже в следующем ролике. Подводя общие итоги, я ожидаю, что положительная динамика биткоина продолжится и ноябрь станет зеленым месяцем. Тем более данные показывают, что всегда после положительного октября наступает прибыльный ноябрь. Поэтому будем наблюдать, отслеживать все новости, следить за динамикой рынка и всей важной информацией делиться в нашем телеграм-канале. Так что не забывайте подписываться, ставьте лайки, в комментариях пишите ваши прогнозы на биткоин в ноябре и обязательно жмите колокольчик, чтобы не пропускать новые ролики. Вам желаю прибыльного ноября, всем удачи, до скорых встреч!